утром солнышко встает, нас на улицу зовет, смотрит весело с небес. Просыпайся, Шишкин лес, родники в траве звенят, брызги радугой стоят, смотрит солнышко с небес. Улыбайся, Шишкин лес. Плету, я корзиночку плету. Так, ой, здравствуйте, мальчики и девочки. Всем доброе утро. Шунь, ну чем ты занимаешься? Чем-чем? Сам, что ли, не видишь? Корзиночку я себе плету. Да? А почему из-за твоей корзиночки я страдать должен? Поиграла бы лучше со мной. А по корзиночкам у нас вон енотыч мастер. А я хочу своими руками сделать корзиночку. Доброе утро. Ой, Лёш, привет. Чем вы занимаетесь? Вот, Лёш, посмотри, какая у меня корзиночка получается. Ух ты, корзиночка. Угу. Молодец, Шуня. Вот завтра пойдешь с ней за грибами. За грибами? Да она кривая косая получилась. И ничего она не кривая. Вот сам бы попробовал сплести. Знаешь, как трудно. Ты, Коксик, в Шунечкиной корзинке самого главного не увидел. А и что в ней такого главного? Фу, да там и нет ничего, пустая совсем. Эх ты, пустая. А сколько старания Шунечка в нее вложила. И не важно, что она получилась, ну, не очень ровная. Ты знаешь историю про сверчка? Нет, не знаю. И я не знаю. Тогда я вам сейчас ее прочитаю. Слушайте. Стоял на горке старый дом, а в доме жил сверчок. Обычный сельский музыкант, малютка-мужичок. Однажды хлынул сильный дождь, ударил страшный гром, и развалился у сверчка на горке старый дом. Но музыкант-сверчок сказал: «Не стоит унывать, была бы скрипочка, а с ней найду где ночевать». И вот к ежу стучится он: «Открой, дружок, беда! Я без пристанища теперь остался навсегда. Открой скорее, приятель, дверь, согреться я хочу, а за ночлег и за тепло игрой я заплачу». Еж говорит: «Конечно, я всегда готов помочь. Попей чайку и на печи спокойно спи всю ночь». «Спасибо, еж! Спасибо, друг!» Благодарит сверчок и в угол сел, и в лапку взял малюсенький смычок и заиграл, но инструмент не пел, а лишь скрипел. Ведь по-другому-то сверчок играть и не умел. Но обижаться на него не надо, ведь сверчок из паутинок сделал сам незвонкий свой смычок. Он сам травинки собирал для скрипки по лугам, и эту песенку играть учился тоже сам. Вот так сверчок все сделал сам. Не беда, что пока у него получилось не совсем хорошо. Правда? Конечно. Было бы старание да терпение, придет и умение. А что, теперь я вижу, для первого раза у тебя, Шунечка, совсем даже неплохая корзиночка получилась. Ты так думаешь? Ну, конечно. Молодец, Шуня. Буду стараться сделать еще лучше. Ой, а я тоже хочу попробовать. Так, побегу к еночу, может, он и меня научит. И я с тобой побегу. Побежали. Подождите, подождите. Давайте сначала попрощаемся с ребятами. До свидания, мальчики и девочки. До встречи. Всего вам самого доброго. Храни вас Господь.
Время быстро пролетело, утро сказкой прозвенело, улыбнулось облакам, новый день